morals and ethics of the general religion is like a first step on the ladder of yoga. И поступать правильно, это все вот эти постулаты религии, потому что надо быть хорошим и моральным, это лишь первая ступень в практике йоги. Just to control the restlessness of the senses. Просто чтобы обуздать вот это беспокойные чувства. So the mind will not be always out of control. Чтобы ум не был как маятник. When the mind becomes peaceful, когда ум успокаивается, then the next stage of yoga can come. То тогда можно перейти уже к следующей ступени йоги. By practicing the pranayama. Практикуя пранаяму. Prana means the movement of breath. Прана — это движение дыхания. And ayama means extending. А аяма — расширить. When you are nervous, когда вы нервничаете, then you breathe. Дыхание становится очень быстрым, мелким таким. And when you are peaceful, then breathing becomes. Но когда вы спокойны, дыхание такое медленные вдохи и выдохи у вас. So by pranayama, you practice slowly, extending and extending the breathing cycle. Практика пранаямы, дыхательных упражнений обучает вас постепенно, как задержать, как удлинить вот эти вдохи и выдохи, чтобы дыхание стало очень-очень медленным. And the result of this is the concentration of mind will come. Потому что благодаря вот такому замедленному дыханию у вас очень сильно повысится концентрация ума. So that is the sixth step. Это шестая ступень аштанга-йоги. Concentration. Концентрация. So yam, niyam, asana, pranayama. When the prana is controlled, then pratyahara means you can withdraw your senses from activities in the world. Когда вы уже овладели практикой пранаямы, то тогда вы можете переступить к пратьяхаре, отсечь все свои чувства от этого мира. And when your consciousness is not going out, что все будет направлено внутрь, сознание не будет направлено наружу. Consciousness going out is called ahara. Когда bringing consciousness in, pratyahara. Пратьяхара, когда вместо того, чтобы сознание все время было направлено наружу, мы вбираем, весь фокус идет внутрь. And when the consciousness is going inside, then you can concentrate. И тогда вы действительно сможете концентрироваться. So, the Ashtanga Yoga system, практика аштанга-йоги, concentration goes to the next stage, meditation. От концентрации переходит на следующую ступень, медитацию. And then the last stage, number 8, is called samadhi, trance. И последняя составляющая аштанга-йоги называется самадхи, медитационный транс. So, to attain the state of trance is the goal of yoga. Смысл йоги, цель йоги достичь этого уровня транса, самадхи. So these 8 limbs of yoga have been described by Patanjali, this great sage Patanjali, thousands of years ago in the Yoga Sutras. Великий мудрец Патанджали, который жил 1000 лет тому назад, он написал трактат по йоге и описал вот эти идеи, изложил в Патанджали Йога Сутрах. Has anyone read Patanjali's Yoga Sutras? Кто-то из присутствующих читал Патанджали Йога Сутры? Немножко хотя бы. Кто-нибудь? Yes. Do you know the first sutra? Вы знаете первую сутру? Patanjali said, Atha Yoganushasanam. Now, we describe the instructions on yoga. Патанджали сказал, сейчас мы опишем наставления о йоге. Then, Yogas Chitta Vritti Nirodhaha. Yoga means to stop, to arrest. Chitta Vritti, all the modifications and waves in the field of your mind. И затем он дает определение того, что такое йога. Йога — это процесс остановления всех колебаний ума. Someone may say, why do that? Кто-то может спросить, зачем это? So Patanjali replies, Патанджали отвечает, Tada drastahu sarupavastanam. Because when all the oscillation of your mind has been stopped and arrested, at that time you can see who you are, what is your surup. Патанджали отвечает, что когда колебания ума остановлены и ум успокоен, тогда вы сможете понять свою истинную природу, осознать, кто вы есть. The mind is compared to a lake. Ум сравнивается с озером. If the water of the lake is moving, Если в озере какие-то волны, рябь
на When поверхности, you look, you cannot see any reflection. то, посмотрев это в озеро, вы не увидите четкое отражение. But when the lake becomes completely still, Но если вода, and when you look, you can clearly see your face. если озеро спокойное и на нем гладь, то вы увидите тут же четкое отражение на поверхности So воды. similarly, when the chitta, that means the field of your mind, all the waves there have been checked. And it becomes still like a lake, reflected in the mind, you can see your spiritual nature. И когда вот этот департамент вашего ума успокоен, все эти скачки и колебания утихомирены, то тогда вы сможете осознать, кто вы есть на самом деле. This is a very wonderful thing. Это замечательно. Why? Почему? Because all the problems that you experience in this life and in previous lives and which are coming in the future lives also, they are all caused by not understanding your spiritual identity and nature. В чем преимущество этого? Потому что все проблемы вашей жизни, этой жизни, прошлых и будущих вызваны тем, что вы не понимаете, кто вы есть на самом деле. For example, everyone wants to be young forever. Все хотят навсегда быть юными. People spend so much money trying to be healthy and beautiful. Кучу денег на красоту, косметику, там, здоровье, тело. But in the end, you have to lose this battle for time. Но это битва, которую вы все равно проиграете. Время выиграет. But actually, your Atma, your soul, is eternal and fresh and young forever. Но ваша душа, она вечно юная. So if you can discover your soul's identity, Если вы узнаете, кто вы and that есть, desire you have to be younger forever, it will be то fulfilled. это желание быть вечным и юным будет исполнено, как только вы поймете свое истинное «Я». But if you don't practice any yoga, Но если вы не занимаетесь йогой или then медитационной you must практикой, fail, you must be frustrated, you must be disappointed. то вас ждет только разочарование и фрустрация. No doubt about it. Тут нет никакого спора об этом. So, Patanjali said, Tada drastu surupavastane. When your mind comes in a state of complete suspension of all mental fluctuation, then you can see who you are. И Патанджали говорит, когда ум достигает такого полностью уравновешенного состояния, тогда вы познаете, кто вы есть. Then you realize you are not this physical body. Поймете, что вы не являетесь этим физическим телом. Even you are not the field of the mind. И даже поймете, что вы не являетесь своим умом, But you are a transcendental being of Satchit Ananda. а что вы духовная Eternal, full сущность, of consciousness and bliss. которая вечно знающая, вечно юная и вечно блаженная. So then Patanjali said, Затем what Патанджали happens if you don't control the movements of the mind? объясняет, что произойдет, если вы не будете контролировать колебания ума. Vritti swarupyam itaratra. If you don't control the movements of the mind, then you must identify with them. Он говорит, если вы не обуздаете вот эти колебания ума, непременно вы будете отождествлять себя с вот этими колебаниями ума. In other words, whatever whirlpools, whatever waves are coming, you think this is me. Вот эти все воронки, волны, которые появляются на ментальном плане, вы отождествляете себя с ними постоянно. Actually, the main reason people feel unhappy Главная причина, по которой люди испытывают неудовольствие и несчастье, is because they have desires which have not come true. это потому, что у них есть желания, которые не исполнены. Where do these desires come from? Откуда появляются эти желания? They are the echo Желания — это отголоски. of activities from previous lives coming from the subconscious mind into the conscious mind. Желания, которые вы испытываете в этой жизни, это отголоски ваших действий в прошлых жизнях. And when this echo of past life activities from the subconscious mind comes into the conscious mind, И когда вот эти отголоски, эхо прошлых действий из подсознания переходят на осознанный план then ума, inside we hear, то мы слышим такой шепот, голосок. I want a new car. Хочу новую машину. I want to be famous. Хочу прославиться. I want to have a lot of money. Хочу побольше денег. All the echoes are coming into the mind. Вот эти отголоски наполняют ваш ум. But this I want, Но то, что вы думаете, я хочу, this is not you.
Это я не есть вы. This is not Atma. Это не душа. This is only echo of the mind's activities from previous lifetimes. Это отголоски просто вот этой деятельности прошлых жизней. So, Patanjali said, Патанджали говорит, Vritti Swarupyam Itaratra. If you don't control the mind, если вы не сможете обуздать ум, then when these echoes of karma come into your consciousness, then you identify and think, this is me. то когда вот эти отголоски прошлой кармы будут появляться в уме, вы будете считать, что это ваше желание действительно, что это вы, And then и вам это нужно. at once you will run after those И вы desires. будете преследовать это желание, вы будете пытаться исполнить. You know, if you take a dog to the park, Если вы собачку в парк выведете, and you take a stick and show, и палочку ей покажете, and you throw. и бросите ее куда-нибудь At подальше, once the dog runs after it and takes тут it. же собака помчится за этой палкой, схватит ее и притащит там обратно. Again you take and throw. Снова возьмете и бросите. So in the same way, Аналогичным образом, whatever idea comes in the mind, какая бы идея у вас не появилась в уме, if we are not in a state of the peace and concentration, then like a dog, we run after that. если вы не успокоили свой ум, то как собачка вы будете гнаться за каждой этой идеей, пытаться внедрить ее в жизнь. Another stick came. Еще одна палочка появилась, и опять вы помчались. Running here and there like a dog with no brain. Беготня сплошная, как собака какая-то глупая. So this is the history of the whole world. Но это история всего, жизни всего мира. I'm telling you the inside В капсуле в такой заложенной. biography Это биография of Napoleon, Наполеона, of Lenin, Ленина, of the President Obama. президента Обамы, Oh, всех. because their consciousness is out of control, Потому что сознание only running here and there on the inspiration of their past karma. не под контролем, поэтому каждый бегает за вот этими толчками, которые прошлой кармической деятельности. So, following this path of life, И если вы следуете такому образу жизни, never attain happiness. вы никогда счастья не найдете. Or to speak of happiness, you cannot even be peaceful. Что говорить уже о счастье? Вы даже покоя внутреннего не найдете You никакого. feel only anxiety. Постоянно будете в беспокойстве, в взбудораженном состоянии. So, we've discussed how yoga means to make the vrittis, the whirlpools in the mind, become peaceful. Мы слышали о том, что йога, принцип йоги — это достичь равновесия ума, успокоить все колебания в нем. So, Patanjali Патанджали tells us how to do it. объясняет процесс того, как достичь When you have равновесия ума. practiced your asanas Если вы практикуете вот эти физические позы, and control breathing дыхательные упражнения, контроль дыхания, and withdraw your mind from the world. и отсекаете все мысли от мира, Now, if you want to get samadhi, the highest goal, если вы хотите достичь высшей ступени йоги, самадхи, samadhi siddhi ishvara pranidhanatva. He said, you attain the perfection of trance by surrendering to Ishvara, the form of God who is living inside your own heart. Патанджали говорит, что самадхи можно достичь процессом предания, самопредания Ишваре, Верховному Господу, который пребывает в вашем сердце. So, yoga, philosophy of Patanjali, is a dualistic system. Практика йоги, система Патанджали — это дуальная система. Nowadays, many persons they teach yoga, but they tell the system of yoga is the Advaita. Сейчас многие люди, которые обучают йоге, они это обучают йоге, как будто бы это система Адвайты, In the system, имперсональная. in the philosophy of Advaita, the idea is that I am myself God. Философия Адвайты подразумевает то, что я и есть Бог. But actually, in the system of Patanjali's yoga, Но в системе Патанджали the soul and God are two separate spiritual entities. One is tiny and one is unlimited. присутствует четкое различие между индивидуальной душой, которая является крошечной субстанцией, и Господом, который безграничен. It's very easy to know that you are not God. Очень легко понять, что вы не являетесь Богом. Why? Почему? Как Because это сделать? you don't even know my cell phone number. Вы даже не знаете номер моего телефона. Then how will you be God? Какой вы Бог?
God knows everything. Господь всеведущий. So, if you tell, oh, I'm not God now, but I am covered by ignorance. After the ignorance is gone, then I will be God. Но если вы скажете, ну да, сейчас, может, я не полный Бог, я покрыт невежеством, но я вот дольше попрактикую йогу и стану Богом, тогда невежество спадет с меня. But if God can be covered by ignorance, that means ignorance is greater than God. Но если Господь может быть покрыт, скрыт невежеством, то это значит, что невежество сильнее Всевышнего. So the Vedas say, Satyam Jnanam Anantam Brahma. Brahma, the Supreme Being, His knowledge is unlimited and eternal. That means it can never be covered, never limited, and never eclipsed in any way. Веда объясняет, что знания Господа, они безграничны и вечны. И это указывает на то, что ни в какой период времени Он скрыт, покрыт невежеством быть не может. So Patanjali explains this in his sutras. He said, Патанджали объясняет это в сутрах. Karma, Klesha, Vipak, Ashaya, Aparamrishta, Vishesh Purush, Ishvaraha. Which means, you are a Purush, a living spiritual being. Патанджали объясняет, что человек является индивидом. But Ishvara, God, He is an individual being who was never involved in karma. Но Ишвара, Верховный Пуруша, Верховный Господь, это та личность, которая никогда не был покрыт, занят кармой. In Sanskrit, the word aparamrishta is in the past tense. It means in the past, God was never touched by karma and suffering. Слово «парамришта» употребляется в прошлом времени. И это указывает на то, что в прошлом Господь не было такого времени, где бы Он был занят кармой. So, if in the future you become liberated, you will still be not that Ishvara, God, because in the past you were touched, but Ishvara, God was actually never touched by these things. Поэтому вот этим определением Патанджали отсекает любую вот эту идею вымышленную, что если в будущем даже вы достигнете освобождения, что вы можете сказать, что вы Господь, потому что Господь никогда в прошлом не был покрыт кармой. When the individual